Всем огромный привет, мои дорогие! Добро пожаловать на мой канал в новое видео. Сегодня я вам покажу немножечко покупочек. Это такие классные свечи. На днях мне нужно было съездить в магазин, чтобы купить упаковку для рождественских и новогодних подарков. Когда я приехала в магазин, меня обрадовала очень акция, которая была. Это хорошая скидка на все электрические гирлянды и на батарейках гирлянды, также были на свечки. Вот эти вот хорошая была скидка, и я решила, что нужно купить. Почему? Потому что я очень хотела купить в камин такие свечи. В прошлом году я покупала 3 штуки, но наш Марик, он начинал тогда ползать и, в общем, поразбивал мне эти свечи. Они восковые. Какие они красивые. Вот эти вот 3 штуки, которые свечи стоят на столе, это просто такие желтоватые обычная свечка. Но когда я достала и открыла вот эти свечи, я очень долго в магазине сомневалась насчет них. Думаю, брать их, не брать. Но оставалась только одна пачка с 3 желтыми и с 3 вот такими вот. Но когда я их открыла, какие они красивые. Они напоминают какое-то битое стекло. Очень красивые вечером, они очень красиво тоже смотрятся, да и вообще они такие необычные на ощупь, как будто бархат. В общем, я не пожалела, что купила именно их, и, наверное, если бы была бы еще одна такая упаковка, я бы купила бы лучше, наверное, 2 упаковки вот таких свечей. Они очень прекрасные. Вот, посмотрите, да, даже в сравнении. Ну и теперь я устанавливаю эти свечки. Эти свечки у нас на батарейках. Было бы очень красиво сюда еще добавить какие-то такие высокие массивные свечи, но я буду смотреть в интернете. Возможно, на следующий год себе приобрету. Вот, хотя на следующий год у нас Эрик уже будет, наверное, ползать, не наверное, а уже будет даже топать и будет таскать эти свечи. Но ничего, вот одна свечка, да, я заметила, что там треснутая, но ничего, ее в принципе не видно, и дети сейчас не таскают. В каждую свечку нужно поставить 3 маленькие пальчиковые батарейки. Батареек в зимний период надо очень много, и вот такая красота получается. Они имеют несколько вариантов свечения. Красный, там синий, зеленый, фиолетовый. В общем, там около 6 или 8 оттенков, но я все-таки склоняюсь к такому теплому желтому цвету. И да, это было 22 декабря, и я думаю, что это еще не поздно устроить сказку в своем доме. В этом году у меня нету какой-то суеты, я не мчусь быстрее все сделать, но потихонечку в свое удовольствие вечером, когда детки ложатся спать, всех укладываю спать, тогда я наслаждаюсь тишиной и тем, что могу творить. Еще очень красивые были вот такие вот гирлянды с такими жемчугами. Это очень красиво, они переливаются перламутровыми оттенками, и вот такое состояние, когда они светятся. Очень красивые. Я их добавила в такую зеленую гирлянду, которая у нас висит на камине. Смотрится волшебно, правда. Вот эти все огонечки, свечи, они придают поистине какое-то праздничное настроение. Изначально планировала эту гирлянду обкрутить между гирляндой, которая зеленая, но потом решила, что нет, все-таки я просто пущу ее по верху зеленой гирлянды, и, конечно же, фокус ушел, извиняюсь. Вот я пустила ее поверх зеленой гирлянды, и потом между листочков распределяла ее таким способом, и листочками закрепляла эту гирлянду, чтобы она никуда не съехала, и получилась такая подсветка с алмазиками. Очень красиво. Мне очень нравится, как получается, и камин сзади освещается, и эта гирлянда висит, светится, и свечи стоят. В общем, получилось здорово.
Хочу пожелать нам, мамочкам, почаще расслабляться. Делайте то, что вам нравится, то, откуда вы черпаете силы. Может быть, кто-то любит читать, а кто-то, может быть, любит рисовать. Может быть, кто-то любит так же, как и я, создавать уют в своих квартирах. А может быть, вы любите шить для своих детей красивую одежду. Я вот, к сожалению, шить не умею. Но у каждого из нас есть свой дар. То, чем мы можем послужить для семьи, но и для себя тоже. Когда мы делаем то, что нам нравится, мы расслабляемся, мы получаем много энергии какой-то, да, такой, что нам потом хочется свернуть горы. Иногда я могу полночи провести в своих делах каких-то, заниматься декором или еще чем-то, но на следующий день я не чувствую себя уставшей. Почему? Потому что я занималась своим любимым делом, то, что мне нравится. Поэтому не жалейте своего времени, хотя бы немножечко посвящать это время для того, чтобы принести себе радость. Да, наши дети, наша семья для нас огромная радость, но я думаю, что у каждой мамы есть какое-то любимое занятие. Не забывайте про себя, творите, делайте то, что вас расслабляет, то, что вам нравится, то, что приносит вам много силы. Я желаю вам всего самого хорошего в эти декабрьские, рождественские, предновогодние дни. Просто быть счастливыми. Ведь так редко мы останавливаемся, и так редко мы позволяем себе заниматься тем, что нам нравится. Так пускай декабрь и январь тоже будет именно те месяцы, когда вы можете расслабиться, посвятить время для себя, для своей семьи, провести время с детками и просто отдохнуть. Дела никогда не закончатся. Так пускай весь мир подождет, а мы отдохнем. Ну и теперь я принялась дальше украшать. У нас в зале есть такая полочка от гарнитура, да, которая в зале стоит, или как ее называют, стенка. Вот. У нас эта полочка прикреплена к стене. И туда я в этом году установила вот такие вот елочки и картонные домики. Этим домикам уже года 3-4, наверное, я делала их сама. И они мне уже служат 4-й год. Мне они нравятся, в принципе, смотрятся хорошо. Внутри один из годов я закрепляла туда такую гирлянду, чтобы там светились окошки. Но можно поставить и свечи на батарейках. Сосульки мне очень нравятся. Смотрится это все по-волшебному, красиво и настраивает на волну праздников. Так хочется, чтобы во всей этой красивой атмосфере, во всех этих гирляндах, шариках и елках, подарках, во всей этой мишуре мы не забыли главный смысл этого праздника. Рождество – это день рождения Иисуса. Да, это тебе. С Рождеством тебя. Иди вон туда, садись. Открывай. Сейчас мы посмотрим. Это есть. Каждый год 24 декабря наши дети получают подарки на Рождество. Мы, конечно, им рассказываем, что Рождество – это день рождения Иисуса. И что главная причина этого праздника – это Иисус. Но для детей
еще очень было интересно получать подарки. И я рада, что наши дети умеют радоваться подаркам. Потому что, мне кажется, в нашем современном мире, когда у детей столько игрушек, разное разнообразие, очень тяжело угодить, да, с подарками. Но вот в этом году они уже заранее как-то просто говорили, мы не спрашивали, что бы вы хотели получить на Рождество, просто как-то мы с ними разговаривали об игрушках, что у них есть. И наши дети, они мне сказали, что Артур говорит, я бы хотела вот гончую машинку, чтобы она такая была скоростная, крутая. Ева говорила, что она хочет собачку на пульте, и, в общем-то, это очень облегчило поиск игрушек, поиск подарков, да. Мы с Колей посмотрели, я потом это все нашла в интернете, заказала, и подарки пришли вовремя, заранее, в общем-то, и вот так вот упакованные стояли и ждали своего часа. Артурка умудрился загнать машинку прямо под диван, и потом мы ее доставали. Мне пришлось приподнять диван. Это, конечно, было мастерски сделано. Мы не думали даже, что она туда заскочит. Но вот он нажал на старт, и машинка полетела прямо под диван. Ну и на этом мое видео подходит к концу. Всех с наступающим Новым годом. Спасибо, что смотрите мои видео. Не болейте, берегите себя и своих родных. Пока.